Всем привет, с вами Эндермен, и мы продолжаем играть в Майнкрафт, но я сломал фото. Все, давай спать. Алло, да. Угу. Живу. Опа. Есть два. Вот почему я так сделал? Потому что жители не умеют прыгать, насколько я знаю, вот так вот. Полку из косок делать. А вот игроки еще как умеют. Сейчас мы поделаем что-нибудь и уйдем. Пойду за ней. Не знаю, зачем мне так много дерева. Ну, в хозяйстве пригодится. Там жить. О, вот это хорошее дерево. Так делаем быстро. Скорей. Скорей, сейчас дом взорвется. Нет, дом сейчас взорвется. Я забыл дом выключить. Я забыл дом выключить. Так она не работает. Ну я вообще. Ай. Так, ладно, будем продолжать снимать. Ну-ка. Да, вы слышите звуки, это как обычно шумят. Если вы это слышите. Так. Делаем вот. Так. Тепло. Шучу. Еще. Шучу, не тепло, это вроде прикол. Это вообще не бывает тепло, не тепло. Так, пишите комментарии под роликом. Кто не знает, как их писать, просто и ставите вниз. Там есть что там оставить комментарий, как-то пишите, там оставить комментарий. Ну все. Пишите и оставить комментарий. Все. Да. Ну, кто-то не знает. Сейчас сундук заполню. Так, много. Сейчас скрафтим. Угу, понятно. Крафтим сундук. Не знаю, зачем я биодиозу взял. Пригодится. Так. Угу. Делаем. Нормальное место.
освободилось у меня в сундуке. Так, вот это я возьму пережарить. Стекло выбиваем с луком. В смысле? Неужели этой версии Майнкрафта исправили такую, что теперь не работает вот так? Да неужели? Я этому не верю. Да неужели так теперь не работает? Какой бы двигатель? Может. О. У меня не полблоки. Ну еще повесим как-нибудь. Так, не могу. Тратить так, что надо что-нибудь пожарить, да. Надо что-то пожарить. Не говорят, что так. Кто не смотрел предыдущую серию? О! Вот. В честь Крипера Володи. Я не знаю, почему Володи так решил. Ой. Не знаю, почему он не наснял, потому что у меня было 2, я нашел. Заброшен, там и сложно. Но у меня и так очень мало хп, мне нельзя падать, а иначе я умру. Фруткое. Так, стоит пожарим. Говядину. Вай. Ну да, тут почти. Ух. Хиса. У меня... Вот это прям нормально пережаривается. Нормально. Ну, за один день я снова, я получу еды. Что это большой плюс для меня? Думаю, мне надо булыжник. Сейчас пойду булку добывать. Ну да, каменный киркой, чё. Хотя у меня сам дом из булыжника. Ну ничего. Первый этаж поменяем. Сейчас посмотрим, кто так. Вот. Возьму там. Нашли была где-то дерево там. Ну нет. Да буду булыги. Да буду просто кучу булыги. Булыжник. Так, да. Добываем. Нет, тут это. Ням. Кончайте уже булыжник. Ням. Не шумите там внизу. Я тут ролик снимаю, вам понятно? Да, будем. Ладно, ничего. Так. А как он говорится? Вроде бы как-то раньше. О. Оп. Да, блин.
Да нет, ладно, будет немного. А для меня... Видимо, она настолько высокая, что ее невозможно. Оп! Так. Почему только нижний этаж состоит из бульни? Так что сейчас я пойду переделать низ, там надо оставить. Для себя. Не, я сделаю себе ферму. Туда не буду заходить жителей. Наконец-то. Вот я придумал. Вообще есть такие, кто еще придумал? Да хватит забывать! Будет шумно, походу. Мешает. Вообще мешает. Так. И оп. О, килкой. Кто забывает килкой? Скажите. Может, килкой забывает. Нормально? А кто тебе разрешил? Я не понял. Подожди. Да. А не издевайся? Да. А что, с мной есть гитара? И как? Она больше летает рядом с моим домом. Так. Надо скрафтить себе мотор. Да. А у меня что, железа нет? Вы серьезно? У меня железо кончилось. Ну, дайте мое железо. Так, ладно, скрафчу так. Так. Вот это. Вот это. Вот это. Да. Отлично. И выбиваемся через свой балкон. Володя, у меня для тебя есть подарок. Да, я понимаю, тут нельзя, но тут никого нет. Ну ладно. Володя, у меня подарок. На. Пусть это тебе служит долго и счастливо. Ты будешь тоже чистить.
освободился. Житель, быстро дай какой-нибудь цветок. Спасите. Пчелка. Господин. Он освобожден. Так. Скорее. Он освобожден. Ой, отойди. Закончилось. Пчелки, помогите. Что мне делать? Походу все, обряд происходит. Добра, хайда, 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 хуйдада, удовольствие. Вы где? Ну что? О, еще подвал убил. Сейчас. Вот после того, как вот это, я не очень прикольные. Это напрягающие. Спасибо. Вот скелет. Ой, да, ай, да, ай, я немножко ну, я шучу. Вообще нормально. Господи, понимаешь, стопы. Это единственный, кто не пил. Я чуть не убил. Я деревню совсем две части, да? Надо ботов взять. Вот цветочка достаточно. Ну, потом. Больше на микрофон как-то похож. Кия. Ой. Кия. Получай житель. Немного клевовато, если не виноват, то что не будет. Отлично, так как там шопок. Так, и куритка, я не помню. Опа, куриточка готова. Ага.
Надо поесть. Да у меня голод. Кия, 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 кия. Нормально. Ну не, да? А где вообще... Помогите. Я... я видел. И меня не видел. Я не понимаю. Извините, я вас не распознала. Сейчас вот так. Так. Да где я не дал вообще? О, я дал. Все пришло. Отлично. Сейчас я съем эту жаренку. Житель, ты куда? Испугался, что ли? У меня пшеница уже есть. Думаю, вроде вас могу съесть. Но нет, не съем. Ладно, положу это. Это пишите в комментариях, мне видно, я сказал. Так что можно. Ну, костюм надо складывать. Костюм. Это так. Так. Если сломать костюм, то выпадает уже вес себе. Так. Вот тут что-то у меня компостер. Все, компостер. Это еще. Но нет. Ну, печал. Ладно. Так. Да почему его ловят? Понял. Ну, ради моего, это наша деревня, что-то там. Вот так, хватит шуметь, я понял, что не бесполезно. Будем. Оказывается, надо три. Что это за Майнкрафте железные руки? Надеюсь, сейчас не придет ночь создателей Майнкрафта и отупасть меня за то, что у меня не просто руки, а железные, за то, что я так сказал. Ну, ночь это создатель Майнкрафта. Именно. Именно. Так. Я думаю, и чему я классно. Все готов. Пойду.
А, хотя еще надо фокус один показать. Чему костра за 30 секунд где-то все. Ладно, сейчас покажу. И как же, сколько там вообще? Так, жителей смотри, тут нету упасть. Думаю, поставлю. Я не знаю, куда мне костел поставить. Куда мне костел поставить? Помогите, я не знаю, куда мне костел поставить. Ну, ладно. Смотрите, Абус, когда высылаю... Ладно. О! Абус, Нет, я не хочу прикасаться. Пожалуйста, Ну, мне кажется, двери вот жители, надеюсь, не будут ушатывать. Ну, вот этот вот подошел к концу. Всем спасибо за просмотр. И всем пока. Бай. Все, я сказал пока.